Слава Україні! Шановні українці! Я хочу вам нагадати, що в принципі не минуло й 8 місяців, як 21 листопада починався майдан такою кількістю людей, які зараз вимагають справедливості і ілюстрації. Саме 9 днів по тому, 30 листопада, міліцією правоохоронними органами було спровоковано побиття студентів і мирного населення. Саме міліція і Міністерство внутрішніх справ тоді спровокувало нас, українців, на те, що розпочалася Революція Гідності і розпочалася боротьба за, за зміну режиму і за відсторонення Януковича. Сьогодні зараз, 3 серпня, ми бачимо подібну ситуацію. Влада вже нібито нова, вже нібито поставлена Майданом. Влада внутрішніх міністерства внутрішніх справ і це я чітко завіряю, тому що без їхнього відома не могло відбутися брутальне похабне побиття мирної, наголошую, мирної акції правого сектора взагалі не байдужих українців проти похабщини в з приводу шоу бізнесу будемо казати таким чином? Хто як не всі українці забезпечують зараз армію? А це битво за перепрошення буде ще з нас робити провокаторів? Ні в якому разі, тому що тому я хочу наголосити кожному стоячому тут, по той бік і по той бік, шановні українці, на провокації. На провокації верхівки, яка тимчасово зараз керує в Україні, ми через свій розум логіку не повинні піддаватися. Тому я вам зайвий раз наголошую, що такою самою мирними акціями розпочався майдан. Тому я звертаю увагу керівникам Міністерства внутрішніх справ і керівників зараз в нашій державі Україні. Не пробуйте провокувати народ. Все рівно правда єдина і правда буде за нами. Слава Україні! Yes! Yes! Люстрація! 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 Вважаємо граждані, пришедші сюди піки в місії стантині То, що ви делаєте се законно, правильно, і ви маєте повне право по конституції виражати свою точку зору, собравшись мирно без оружия. То, что происходило в Одессе, я сейчас могу рассказать позицию Министерства внутренних дел. Да, есть известная певица, имени ее рекламировать не хочу, которая своим позицией по отношению к России вызвала негативные эмоции части украинского общества. Подчеркиваю, части украинского общества. Значит, было пикетирование данного концерта. Опять-таки, начиналось оно мирно, правильно, законно. Никто не против того, чтобы рассказать свою позицию в отношении данной певицы. После чего некоторыми гражданами. Как сегодня выяснилось и было сказано на десятке камер из правого сектора, был призыв идти штурмовать помещение, где находился концерт. Там было тысяча человек. Мужчины, женщины, заплатившие деньги из свой билет. Может, они относятся к Ани Лорак плохо, может, хорошо. Они купили билет, пришли туда. Это частная собственность, частная территория. Если бы 100 человек примерно ворвалось бы в зал, где находится тысяча человек, там были тоже мужчины, которые бы начали выражать свою точку зрения. Получилось бы побоище, полилась бы кровь. Там были бутылки, возможно, возможно, вилки, ножи. Могли бы быть десятки жертв. Что должна была делать милиция? Она стала между протестующими и между теми, кто был на концерте. Работники милиции, когда получили команду оттеснить нападавших, превысили, превысили некоторые работники, превысили меру необходимой силы. Те, которые били, Так вот, некоторые сотрудники милиции превысили необходимую меру силы, которая э, необходима в таких случаях. Вчера начальник одесской милиции уволил пятерых сотрудников милиции. По ним открыто уголовное дело по статье 365, превышение власти служебных полномочий. Точно так же один из сотрудников милиции был избит мирным протестующим дубинкой по голове. По данному случаю возбуждено дело о хулиганстве. И бить вместо сотрудников милиции нельзя точно так же, как нельзя, бить мирных граждан. Только мирных граждан, которые Они еще раз еще, не пытаются, больно. не пытаются нарушать общественный порядок. Я хочу сказать следующее. Наше общество сильно поляризировано. И этим пользуются. Я хочу сказать, что нужно стараться делать так, что общество и милиция, милиция это часть общества. И э, нужно, чтобы в милицию шли хорошие люди. И мы берем работу, мы берем на работу в милицию людей. У нас, у нас сейчас в батальоне АЗОВ служит 400 ребят, во главе с Андреем Белевским, которого сегодня, кстати, день рождения, знаю, рекомендую поздравить. Так вот, я хочу сказать следующее. Или мы будем вместе строить европейское государство, основываясь на уважении прав всех, и э, тех, кто э, хочет прийти на концерт, и тех, кто хочет выразить свою точку зрения против данного концерта, и э, тех работников милиции, которые нельзя бить, если они при исполнении служебных обязанностей. Еще раз повторяю, позиция министра внутренних дел Арсена Авакова. Такая. У нас в министерстве, милиции садистов быть не должно. Поэтому пятеро сотрудников милиции, которые на основании видеозаписи было четко видно, что они били лежачего или били резиновой дубинкой по голове, что запрещается нормативными актами по использованию спецсредств, они вчера уволены. Они будут попали под расследование уголовное. Будет большее количество людей вылено. Пожалуйста, я прошу всех сотрудничать со следствием, кто был на этой акции, давать показания, кто откуда заходил, кто э, э, кто призывал э, пойти. С зайти на территорию и сорвать концерт. Если бы мирные, так называемые, митингующие просто стояли бы с транспарантами и кричали, что они думают о данной певице, ничего подобного не произошло. Но поскольку были другие задачи, поэтому это все закончилось так. Я считаю, что слава богу, что вчера, позавчера в Одессе не погибли люди. Так, секундочку. По поводу, по поводу провокационных мероприятий. Значит, у нас в стране нет закона, в котором написано, что певец Иванов Петров Сидор или певица такая-то враги отечества. Есть группа граждан. Которая считает, что данные э, исполнители э, враги народа Украины. Война... Еще хочу сказать следующее. Давайте в инициируйте закон о принятии эй, того, чтобы какие-то певцы, которые как-то не так высказываются, были бы вне закона. Предлагайте такой законопроект, пожалуйста. Если он примут, пожалуйста. Но я еще раз повторяю. Еще раз повторяю, не, если кто-то считает, что они Лурак э, нехорошие, то тысячи человек... Я сейчас дам все. Я сейчас, вот Борислав Береза пришел, сейчас он скажет. Вот. Значит, э, если тысяча человек купила билеты на данный концерт, значит, их права тоже надо уважать. Они что, люди второго сорта? Да надо, надо было... В... Понятно. Я Хорошо. Смотрите. Переводный. Послушайте. Я хочу сказать следующее. Я на концерты Ани Лорак не хожу и ходить не буду. Но я хочу сказать следующее, что если есть граждане, которые хотят ходить на эти концерты, это их личное право. А если мы будем сейчас устраивать, устраивать судилище, судилище, когда одна группа граждан будет рассказывать, какие книги читать, на какие концерты ходить, то это все придет к фашизму или к коммунизму. Прошу, Берислав Березов. Слава Украине! Украина! Господин Геращенко, вы все хорошо говорите кроме нескольких манипуляций, которые меняют кардинально все здесь. Тысячи людей? Да на территории Аркадии в тот момент не было тысячи людей. Видеострим показывал, что в клубе было менее сотни человек, но у вас они стали тысячами людей. Напавшие на милицию, напавшие на милицию, мне очень напоминает это как раз те студенты, которые внизу на Майдане напали в конце ноября, 30 ноября на милицию. Все помнят очень хорошо это. Скажите, пожалуйста, господин Гераченко, вам не кажется, что суть проблемы гораздо глубже? Проблема не в Одессе, вы не поняли, мы не за Одессу здесь стоим. Мы стоим здесь, потому что если не произвести реформу всей милицейской системы, мы будем это видеть ежедневно. Где хоть один наказанный милиционер, который дал избить патриотов в Харькове? Где люди, которые помогали тетушкам избивать в Донецке? Где люди, подождите, теперь я вас не перебивал, где люди, где все эти представители правоохранительных органов, которые переходили и переходят на сторону сепаратистов. Почему президент официально говорит, что 90% правоохранительных органов в Донецке отказываются проходить детектор лжи, пишут отставку, лишь бы не признаваться, что они сотрудники кого угодно, только не народа Украины. Почему вы изначально признаете, что может быть, может быть, кто-то виноват, но сразу вешаете клеймо на людей, на активистов. Хватит, люди! Это народ, которому милиция должна служить. Я хочу вам объяснить одну вещь. Здесь находятся люди для того, чтобы высказать свою точку зрения. Или здесь будет люстрация. Или вы так Октябрьскую революцию? Я хочу сказать еще Вот такая демократия у сектора. Я вам сейчас завтра... Я хочу забавить самого. А, вы некрасиво ведетесь. Вы некрасиво. ...пять работников милиции, которые, судя по видеозаписям, били лежачих и били резиновой дубинкой по головам, что запрещено. Кстати, делаю краткий экскурс. Запрещается бить резиновой дубинкой по голове, по ключичной области, по животу, по половым органам и по шее. По всем остальным местам тела, дубинку применять можно в тех случаях, когда необходимо задержать преступника, восстановить общественный порядок. Потому что нарушение общественного порядка может приводить к жертвам среди мирных людей. И человек, пришедший на концерт или на стадион, если милиция не будет вмешиваться, может просто погибнуть от того, что другой человек, пришедший, ему нужно кинуть, например, кирпич другому голову. И поэтому милицию, которая поддерживает общественный порядок, нужно поддерживать и уважать. А милиция будет освобождаться от тех людей, кто превышает необходимую меры и занимается садизмом. Естественно, так вы знаете, когда происходила эта акция, я первый вечер написал, что в Одессе начались, началась избирательная кампания. В Фейсбуке был поток ненависти по отношению ко мне, как это так, я вешаю руки. Сейчас только что все услышание было заявлено, кто это организовал. Мы-то знали это сразу же, кто это сделал. И не только правый сектор там был, еще другие организации, мы об этом тоже скажем. Это была политическая акция, потому что бороться с певичкой гораздо проще, чем заниматься реформированием страны, написанием полезных законов. А так все просто. Есть плохая, плохая певица, мы против нее. Голосуйте за нас. Вот простая двухходовая комбинация. Все. Сто процентов. Ну, вы сегодня слышали, это четкое мероприятие политической партии «Правый сектор», которая будет избираться на выборах Верховную Раду. Мы желаем в этом большую удачу.